чтобы активировать вот этот вот приемник и излучатель мыслей, Наполеон Хилл говорит: перейдите в состояние возбуждения. Вам важно состояние искреннего внутреннего возбуждения. Это возбуждение можно создать через творчество, музыка, танцы. И самое главное, на чем здесь Наполеон Хилл тоже делает акцент, это секс. Сексуальное возбуждение создает самую сильную энергию, которую можно использовать. Здесь Наполеон Хилл вводит такую концепцию, как сублимация. То есть вы не превращаете свою сексуальную энергию в реальный секс. Он говорит: нет, возьмите эту энергию и направьте ее на достижение цели. Возбудитесь, напитайтесь этой энергией, и она активирует ваш мозг так, что вы сможете и излучать, и принимать мысли, принимать, понятно, да, считывать то, что нужно клиенту.